Притча о высоком положении. Сами знаете, как бывает. Даже такое бывает среди людей. Человек достигает какого-то положения в социуме и начинает гордиться. И думает, что это его достижение. Забывает, что сам этот социум его туда поднял, на эту вершину. Вот так и горы. Стоят горы. Недалеко большого моря, озера, гор стекают ручейки, потом реки, и реки впадают в море. Горы такие высокие, у них снежные шапки. Этот снег тает и создает поток воды, который стекается в море. И вот горы, они гордятся этим, они высокие. И они считают, что они, конечно, они наполняют это море водой. И они говорят: о, ты корыта, если мы перестанем давать тебе воду, ты иссохнешь и будешь пустым корытом. И тут главное, от нас идет эта вода, которая создает жизнь в этой долине, наполняет тебя водой, кормит этих рыбок, которые у тебя живут. Даже людишки стоят с удочками и ловят эту рыбёшку и тоже это кушают. В общем, мы горы. Мы гордые собой. И мы такие значимые в этой цепи. И что вы думаете, море ответило? Ничего. Море ничего не ответило. Потому что у моря так полно дел. Море следит за то, чтобы испарялась вода, наполнялись в небе облака. И потом шел дождь. И чтобы эти снега, которые лежат на вершинах гор, не иссякали, все время пополнялись. И чтобы этот был круговорот воды в природе. И вот на первый взгляд вам покажется, кто же здесь главный. Кто же здесь главный? Гордые горы или тихо работающее море? Сами делайте вывод.